здравствуйте! Бархан работает почти год в нашем гостевом доме, и мы очень довольны. Дом очень быстро набирает тепло, печь экономичная и простая в эксплуатации. Кроме тепла, у печи очень необычный вид. Она украшает интерьер и привлекает внимание, наполняет дом уютом. Дымоход и выход обеспечивает безопасность наших гостей. Живой огонь домашнего очага очень привлекает наших гостей и дарит им тепло и уют, прохладную погоду. Для нашего дома мы выбрали печь-камин Бархан. Побывав у нас однажды, гости всегда возвращаются вновь, чтобы снова почувствовать себя наполненными силой и отдохнувшими. Здесь есть все для отличного отдыха. Дагестан – настоящее открытие для путешественников. Мне всегда хотелось, чтобы как можно больше людей увидело красоту нашей земли. Для этого мы построили уникальное пространство – гостевой дом для семейного отдыха на берегу моря. Здесь вы можете провести время и впитать атмосферу нашего города Избербаш. Наш гостевой дом за время своей работы накопил столько положительных, добрых эмоций. Перешагнув порог, вы сразу это почувствуете. Мы очень любим гостей и ждем вас. Приезжайте к нам и насладитесь этими ощущениями спокойствия, шума моря и нашим гостеприимством.